С берез не слышен, невесом слетает желтый лист. Старинный вальс, осенний сон играет гармонист. Вздыхают, жалуясь басы, и словно в забытии сидят и слушают бойцы, товарищи мои. Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг. Под этот вальс ловили мы очей любимых свет. Под этот вальс грустили мы, когда подруги нет. И вот он снова зазвучал в лесу рефрен того. И каждый думал и молчал о чем-то дорогом. И каждый думал о своей, припомнив ту весну. И что дорога ко всему идет через войну.